Now, finally, let's say, for example, you are parents. Who's parents here? Кто здесь еще родители? Вот кто из вас родители? Okay. You go home and you come to an agreement with your children about screen time, about how many hours a day they can play computer games. То есть, например, вы договорились со своими детьми, что какое-то количество часов вы им разрешаете играть в компьютер и смотреть экран, и вы идете домой. They sign a contract in their own blood. Ну, допустим, так договорились, что они чуть ли не кровью вам расписались. And you find that they break the rules. Тут вы приходите домой и обнаруживаете, что они нарушили свои обещания. Late at night, you find them up in the bedroom playing computer games. То есть случайно обнаруживаете, что поздно ночью в своей спальне, спрятавшись под одеялом, они играют в компьютерную игру. You say to them, if you do this one more time, I'm taking your equipment, your devices out of your bedroom. Тогда вы, разозлившись, говорите: еще раз увижу, вообще все отберу навсегда. They say to you, if you do that, I will die. Что они вам скажут? Если ты со мной это сделаешь, я умру от несчастья. You'll be charged with murder. Вас тогда обвинят в преднамеренном убийстве. And also, I'll make your life a misery. То есть, ну, конечно, ребенок скажет: ну, тогда моя жизнь будет вообще отвратительной, что я буду делать? I won't be able to cope. I'll sit around bored. То есть я вообще ничем не смогу заниматься, я только буду сидеть и скучать, скажет вам ребенок. Верни мне все мои гаджеты. And I'll die of boredom. То есть просто от безысходности и скуки погибну. Well, the good news is, А вот я вам скажу совсем не то. Ведь the British Medical Journal has done the study so that you don't have to. британский медицинский журнал сделал такие исследования и совсем интересную вещь заключил, совсем обратное. The results are, quote, removal of all electronic games resulted in a significant increase in physical activity. То есть, если изъять все электронные предметы, электронные игры, это приведет к увеличению физической и креативной активности у ребенка. And a decrease in sedentary time. И снизится также время проведения, сидячее время проведения. So the children said they would sit down. То есть никогда не верьте ребенку, который вас будет манипулировать и говорить: я буду сидеть и ничего не делать. But what they actually did was to get bored and then become frustrated and solve the boredom. То есть, а на самом деле, что произойдет с ними? Психические такие, психореакции. Он какое-то время поскучает, потом ему надоест, организм включит систему самосохранения, включится какая-то креативность, и он будет пытаться выбраться из ситуации скуки, находить при этом какие-то креативные задания для себя, физические активности. What they say and what they do are often two different things. То есть, будьте внимательны, что говорят вам дети и что они сделают на самом деле. Очень часто это разные вещи. So, if worse comes to worse, То есть в самом худшем сценарии you can take the games out of their bedroom and you can be assured they won't die. То есть вы можете изъять все у них электронные приборы, которыми они владеют, да, в качестве наказания, и будьте уверены, не умрут они от скуки. We need to also consider you as role models, as examples. What you do affects children. So, for example, if I get drunk every Saturday night Также on очень wine, важно вам разрабатывать поведенческую модель родителя. То есть, например, показывать своим примером, как себя вести. Например, если я как родитель каждую субботу буду выпивать по бутылочке пива, so if you're my children, а вы все мои дети, and on Saturday nights I drink red wine and I have purple teeth, то есть, или вообще напьюсь вина красного, you are more likely to drink alcohol as teenagers. то есть о чем говорит наука, что наибольшей вероятностью вы, увидев это, начнете потреблять алкоголь. If I eat 10 hamburgers every day, То есть если я как родитель буду по 10 гамбургеров в день съедать, and you're my son, а вы мой сын, you're more likely to eat hamburgers. то есть большая вероятность, что вы тоже будете есть много гамбургеров. If you exercise more regularly, То есть, а если вы, как мама, будете много и регулярно физической активностью your заниматься, child is more likely to be physically active. больше вероятности, что ваш ребенок тоже будет заниматься физкультурой. So parental role modeling is a very important medical effect we now realize. То есть поведенческая модель родителя очень эффективный способ на влияние ребенка. Это осознала медицина. And we now find this is to be very true in screen time.
И это сейчас особенно доказывается вот исследованием, которые мы делали в области экрана. For example, this British study found that if a parent watches more than 4 hours of television a day, Ну, например, еще одно исследование Британии доказало, что если родитель смотрит телевизор больше 4 часов в день, their son is 10.5 times more likely to do exactly the same thing. то есть его сын с вероятностью в 5 раз больше будет смотреть телевизор. The same thing with other screen devices. If parents spend more than 2 hours a day on non-work screen activities, more than 2 hours a day, the То есть, parents, если родитель будет тратить больше 2 часов в день, their child is 5 times more likely to do exactly the same то есть thing. на неэкранной активности то же самое, ребенок будет копировать поведение и с вероятностью в 5 раз будет делать то же самое. Now, this doesn't mean that you shouldn't use your devices. Но это совсем не означает, что вам совсем нужно отказаться от цифровых приборов. Many of us do have to work at home. We have to answer emails and messages and Конечно, write reports. всем они нужны для работы, отвечать на e-mail, отправлять рабочие сообщения, общаться с родственниками. We simply have to organize it a bit better. Но просто наша задача организовать это правильно и корректно. So, for example, let's say that you have to answer emails on the weekend. То есть, например, вам приходится отвечать на e-mail по выходным. You have lunch on Sunday. То есть, допустим, у вас ланч в After воскресенье, lunch, you go in the other room. и после этого вам нужно идти в другую комнату, You answer your emails ответить на e-mail or write your report. или написать там доклад, Then you stop and you come out. потом закончили и возвращаетесь. What we should try, if possible, to do is to not have an ongoing fluid situation. So we're all Что главное здесь this. делать, чтобы это не было, чтобы этот процесс не был такой непрерывным, непрекращающимся, когда вы постоянно, чтобы вы не делали, всегда с вами приборы, работа. So you are my daughter. То есть вы моя Oh, дочь. hi, how are you, darling? How was your day at university? Oh, I see. Bzz, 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 bzz. Привет, как дела, милая? Как прошел Oh, школьный день? И потом прерывают сообщение. A message from Los Angeles. Ой, сообщение из Лос-Анджелеса. What is the message? Who's more important? You, my То есть, а при biological чем тут daughter, сообщение? Ты моя биологическая родная дочь. or a silly man in Los Angeles? Или какой-то глупый мужчина из Лос-Анджелеса. So you can see, we don't want to amputate our eye contact with our children. То We're есть, talking- если общаешься с ребенком, не надо то есть, прерывать этот контакт, не надо вот, отвлекать свои глаза, переключаться на какие-то сообщения. We don't want an ecosystem of interruption technologies. То есть нам не нужна экосистема там, где нас постоянно беспокоят технологии. So we have to work out how, when, and where to use our devices То in the есть home. наша задача выработать такую систему, где, когда и как, и сколько пользоваться техникой. And the devices have arrived in our homes so recently, we haven't had a chance to do that yet. То есть и нас заполонила вот, техника и цифровой мир буквально недавно, и у нас еще даже не было времени осознать, как с этим жить и что с этим делать. Now, let's take a look at our children when they're 42 years old. They're looking at children who are 10. Вот еще такой интересный момент. Исследовали детей, когда им было 10. And if they're watching a lot of television at 10 years, То есть те дети, которые много смотрели телевизора в возрасте 10 лет, the scientists find they're going to watch a lot of television when they're 42 years old. то есть ученые доказали, что эти дети будут смотреть гораздо больше телевизора в возрасте 42 лет, то есть So the 30 media лет. habits they develop when they are young can stay with them for a lifetime. То есть получается, захватив внимание ребенка в возрасте 10 лет, а у медиа получается, допустим, непрерывно потом And we want to удерживать это внимание. shape those to be healthy media habits. То есть наша задача нужно сформировать здоровые привычки при просмотре видео. So finally, some practical solutions То for есть, итак, families. наконец-то практические решения для семей. As I said, screen time is an amount, a form of consumption. То есть, как я говорил, что экранное время – это количество, это форма потребления. We need to think about hours a day. То есть мы должны разработать количество часов в день.
One of the things I suggest is you have a school parent position. The school and the parents have a document which spells out what is considered healthy and good for screen time on school nights. School position, parents and school together, writes a document. То есть тут должен быть какой-то некий документ, когда родители работают совместно со школой, да, то есть по некой договоренности, сколько часов перед экраном. Secondly, if you can separate, have different devices for different things. For example, if a child does not use their gaming computer for their homework, or their school-type computer for gaming, it separates the function. So the educational device used for educational homework should not be the same device they use for gaming and social media. Также важно разделять функциональность компьютера или какого-то электронного девайса. Например, если компьютер, на котором делает домашнее задание ученик, он должен оставаться для обучающих целей, он не должен потом превращаться в игровую приставку. So if you're a teenage girl, and I say, could you please do your physics homework? And you're doing your physics homework, but on the same device you have Contact or Facebook or Instagram over here. То есть, да, если, например, вы делаете домашнее задание по физике, на том же самом компьютере у вас Контакт или WhatsApp. It is very tempting not to look at the physics, but look at the social media. Конечно, для вас будет огромный согласен не смотреть там уравнения по физике, а смотреть сообщение, что пришло. And if you like computer games, А если вы, допустим, любите играть в компьютерные игры, and you're using your tablet for mathematics homework, и вы, допустим, используете свой iPad для домашних заданий по математике, but it also enables you to do online computer gaming, то есть, это вам также позволяет еще в онлайн в компьютере играть. it is very tempting just to check the gaming once in a while like that. Вас это будет так сильно отвлекать от математики, вам постоянно будет хотеться посмотреть, что там происходит в игре. So if families could possibly have a central computer near a family room, where the children do their homework on one computer, they have fun on a different computer, they socialize on a different computer, or a different device, different gadget. То есть такой вот хороший совет, что нужно иметь один компьютер в такой семье для работы, для обучения, а отдельный какой-то прибор для развлечения. Explain the reasons why you need to have screen time rules. Также необходимо договориться с детьми и объяснить им причины, почему необходимо устанавливать лимит времяпрепровождения перед экранами. You have to have some rules or limits, because if you don't, the industry does. То есть, и еще раз подчеркну, что просто необходимо ввести правила и ограничения по времени в семье. Если вы это не сделаете, за вас это сделают электронные индустрии. And the culture also has its limits, no limits. То есть, у них свои лимиты, никаких пределов. The money's where the eyeballs are. Потому что они зарабатывают деньги туда, куда смотрят ваши глаза. А им выгодно, чтобы они смотрели на экран. Parents should monitor their children's media use according to their age. То есть, соответственно, родители должны контролировать детей, использовать ту медиа, которую они используют, особенно согласно возрасту. How many hours have they been in their bedroom? What do they have a device in the room? What are they doing? То есть проверять, лег ли ребенок спать, случайно не оказались с ним электронные приборы, смартфон, случайно ли, достаточно ли количество часов мой ребенок спит, то есть быть вовлеченным в этот процесс. We should have a screen curfew where there's no screens after a certain time of night for our children. Необходимо ввести комендантский час на экраны после определенного вечернего времени. And children really should have a gap of an hour before bedtime, before they fall asleep, where there is no screens, if possible. И очень важно учитывать, что должен быть разрыв во времени перед сном и когда закончились экраны, то есть это должен быть минимум 1 час. How many people here have children under the age of 5? У кого дети до 5? Okay. Anybody have children under the age of 3? У кого до 3? 1? Yes. One new concern of medicine Еще новое медицинское опасение is called background passive viewing.
Пассивный просмотр. This means Фоновый пассивный просмотр. televisions or screens on in the background. Это касается, допустим, каких-то экранов, телевидения, что-то где-то на фоне. That the child has no interest in. То есть, в принципе, нацелено не на ребенка, и ребенку это не интересно. Seems to have an effect on children. It affects their sleep. Оказывается, это оказывает влияние на ребенка, особенно на качество сна. The amount of words they exchange with their mothers drops if there's a screen on over there. И, соответственно, количество слов, которым бы он общался бы с мамой, снижается из-за экранов, находящихся в комнате с ребенком. And they're more likely to have sleep problems at night. И большая вероятность может у такого ребенка возникнуть проблемы со сном. For all children, we should think about screens in the bedroom, access and availability of screens in the bedroom. То есть для всех детей необходимо продумать, то есть исключить доступ к цифровым устройствам в спальне. If I said to you boys, how would you like to have a big American refrigerator in your bedroom, Ну, stuffed full of допустим, проведу food? такую аналогию. Если я вам, ребят, скажу, что если я вам поставлю в вашу спальню американский холодильник? Американский, потому что самый большой размер имеет американский холодильник среди всех холодильников. You would probably eat more. Что если в вашей спальне будет доступен Because it's there. холодильник, естественно, будете есть больше, потому что он все время рядом. And if I said to you, hey, in this compartment here, we have cabbage. Я, допустим, вам скажу, здесь в этом отделе все виды капусты. This compartment here, 10 different flavors of ice cream. А вот в этом отделении 10 разных видов мороженого. I have a funny feeling that the cabbage won't be leaving the fridge, Что-то мне подсказывает, что капуста так и останется but the ice cream will. в холодильнике, а куда-то исчезнет мороженое. My point is, if we put a screen in a child's bedroom, То есть, почему, если мы оставим экран they're going to в watch it. комнате, в спальне ребенка, естественно, он будет его смотреть, естественно, он будет пользоваться. And they may not necessarily be reading the Bible or Shakespeare or Dostoevsky at 11 o'clock at night. И еще не факт, что он будет читать в 11 часов ночи книгу Достоевского или Библию, совсем не факт, как он будет. So anybody that can get screens out of the bedroom will be probably the single most important thing we can do. То есть один из важнейших и самых таких важных моментов запомнить и подчеркнуть, то есть вот перекрыть доступ к наличию этих приборов в спальне. As I said before, buy your children an alarm clock. Don't let them use a device to get themselves up in the morning. Еще раз, я уже говорил, то есть нужно купить будильник, классический будильник, и не пользоваться смартфоном в качестве будильника. And discourage multitasking. Nag them not to have other devices on when they're doing their homework. И постоянно следите и напоминайте ребенку, ворчите, чтобы он не был мультизадачным. Не надо делать несколько дел одновременно, что касается вас. Try to have screen-free dinners where you turn off your devices, you put them in the technology basket, and you have dinner. Договоритесь, что при семейном ужине вы не пользуетесь никто ни телефонами, ни экранами. Заведите отдельную корзинку, складываете туда, делайте перерыв, когда вы общаетесь с семьей. You can either turn off the Wi-Fi or use an app to cut off Wi-Fi for different children at different times of night. Что вы можете делать? Вы можете либо отключать Wi-Fi на ночь, или заменить специальное приложение, которое лимитирует доступ определенному ребенку в определенные часы к интернету. And for those parents who are paying the rent on the telephone, the smartphone, ultimately you can say, if you keep staying up at night and you don't do what I say, I will stop paying the rent on your phone. Bad girl. То есть, можно, конечно, так еще поугрожать своему ребенку, то есть, если вы оплачиваете мобильную связь, сказать, что если ты нарушаешь правила и все равно по ночам пользуешься интернетом и телефоном, тогда я просто прекращаю платить абонентскую плату. But we also find that children who do more physical activity this week have less screen time next week. Еще также мы обнаружили, что те дети, которые хорошо занимаются физкультурой на этой неделе, будут меньше зависеть от экранов через неделю.
This is a study by the U.S. Center for Disease Control. То есть это изучение из Американского центра по контролю заболеваний и превентивным мерам. Limit setting by parents and promoting physical activity may reduce screen time amongst teenagers, children and То teenagers. есть лимиты, установленные родителями, и стимулирование физической активности приводит к снижению экранного времени среди молодежи. It may be a chemical effect. Может быть, это будет химический эффект. Exercise produces dopamine, the addiction chemical. Потому что физические упражнения как бы вырабатывается допамин. And it may be that if our children are exercising and producing the addiction chemical, that it bribes, it pays off their brain cells a week ahead of time. То есть этой выработки допамина достаточно для мозга, чтобы не проявлялся интерес к каким-то видеостимуляциям. So they don't need the same amount of electronic media stimulation the next week. То есть, соответственно, будет достаточно этой энергии, этого допамина, чтобы еще в следующей неделе продержаться. Also, social activities. Children are hardwired genetically to want to socialize, despite what they say. Социальная активность. То есть детям очень важна социальная активность, чтобы знать, что они сказали, что они сказали. So, you might like to play bass guitar. То есть, может быть, вам нравится играть на бас-гитаре. You might like chess. Вам, может быть, нравятся шахматы. You might be a fantastic cage fighter, boxer maybe. Вы, может быть, отличный боксер. You might be very keen on politics. I have no idea what you like doing. Вы, может, очень сильно интересуетесь политикой. But most children have some interest which they lose themselves in, they love. То есть, ну, определенно, что у каждого ребенка есть определенный интерес к чему-то, в котором они полностью растворяются. Discuss it with them, get them to write down their interests, aside from computer games. Обсудите это с ними, запишите те сферы, которые так сильно в них пробуждают интерес, кроме компьютерных игр, конечно. Talk to other families, talk to the school, talk to community groups, so that these things can happen more easily and more often for your children. Переговорите с другими семьями, переговорите со школой, переговорите с другими организациями. Создайте такую среду, в которой эти вещи, которые интересуют вашего ребенка, были легко доступны для ребенка. Also, family meals. There are medical benefits to having family meals together. То есть, что касается семейного совместных ужинов и обедов, есть медицинские доказательства тому, что это полезно. If one parent can eat dinner with a child at least several nights a week, если один из родителей хотя бы несколько дней в неделю будет обед совместно со своими детьми, that child is less likely to ever drink alcohol, take drugs, have anxiety or depression. у таких детей, те дети гораздо меньше у них уровень риска, что у них возникнет желание употреблять алкоголь, наркотики, что у них меньше риск возникновения депрессии и других расстройств. They are more likely to get better grades in school. То есть у них даже больше вероятности, что они будут лучше успеваемость в школе показывать. They are less likely to become fat. То есть меньше вероятность, что они наберут вес. They are less likely to ever have an eating disorder. И, соответственно, с ними не случится расстройство пищевого поведения. We are not sure why, Мы не знаем, почему это так. but we think that mealtime is a time when children feel loved and supported by their parents. Одно из предположений, что совместные ужины, совместная, когда семья собирается вместе на обед, ребенок при этом подсознательно чувствует поддержку и родительскую любовь. Your teenager may sit there going, Возможно, да, ваш тинейджер будет сидеть так за столом и с таким лицом, и так себя вести. I've got to eat dinner with my mother and my father. Опять с родителями, мама, But- папа. Но, знаете, There may be something going on in their brains which make them feel что-то происходит в мозге подсознательно, supported. что считывается на подсознательном уровне, они чувствуют поддержку, силу и защиту. We know that there are chemical changes for the better when children see their parents
or hear their parents on the telephone. Однозначно известны факты такие медицины, какие происходят химические реакции в мозге, в организме ребенка, когда они видят своего родителя или слышат голос по телефону. So there may be some chemical benefits to being with your children at the meal table, the dinner table. Возможно, такие же позитивные химические процессы происходят в организме ребенка, когда он совместно ужинает или обедает. And finally, my last point, И мое последнее. many parents nowadays are concerned that their child could become understimulated. То есть сейчас современные родители, особенно занятые профессиональной деятельностью, опасаются того, что ребенок скучает или может заскучать, ему нечего делать. The truth is we do not have understimulated children anymore. То есть, ну и правда в том, что у нас больше нет недостимулированных детей. Parents are scared that their children could become bored. То есть родители могут думать, ой, ребенку нечего делать, он скучает. But boredom is good for children. Но что говорит медицина? Скука это полезно для ребенка. Children must learn while they're young То есть они должны с юного возраста, организм должен научиться, that the solution doesn't come from outside. что решение выхода из ситуации не приходит извне системы. You're bored? Here. Go shopping on Amazon. You're bored? Here. Eat this chocolate. You're bored? Here, drink this vodka. Take these drugs. Do some gambling. Play a computer game. Купи что-то в компьютерном магазине, игру компьютерную. This, you don't want them to learn that someone else has the solution to your boredom. Нужно, чтобы ребенок приучался к тому, что кто-то всегда находит ему решение от скуки. They need to learn strategies now by themselves to escape the boredom. It's a life lesson, which is fantastic. Жизненный урок, такой просто фантастическое открытие, потому что необходимо самому организму научиться находить ситуации выхода из скуки. It will prevent a lot of disappointment later. И дальше в зрелой жизни и предотвратит это от многих разочарований. So I strongly recommend that you give your children the gift of boredom. It's a present, a gift. Я очень рекомендую, дарите своим детям такой подарок, как скука. Now these children are not going to thank you. Oh, gee, thanks for making me bored. Merry Christmas. But if your children are frustrated, they cry like this, don't be upset. This is a good growth process for your children. Если ваши дети ведут себя так, допустим, они обижены, расстроены, там чего-то манипулируют вами, не поддавайтесь. Это хороший процесс роста внутри ребенка, психологического формирования личности. And the American Academy of Pediatrics И Американская академия педиатров has issued a statement on boredom то есть напечатала свое заключение по поводу скуки, that it is good for children. что подтверждает, скука полезна ребенку. Boredom stimulates creativity. В которой прописано, что скука стимулирует креативность. The burden of proof lies with technology, digital technology, to prove that it has benefits. Not boredom. They think that boredom is superior for creativity. То есть, еще раз, считается, что скука отличное средство для развития креативности. Yeah, a very strange history. The problem, just like sleep, if you're bored, nobody makes any money. Boredom, Очень странно, да? Пока вы скучаете, there's no economy. If I sell you, if I want to make your child bored, you're not going to pay me for that. Этого нет коммерческим компаниям. It's free. Boredom is free, so it's not going to be promoted for your children, but it's really good for your children. Don't be afraid of it. То есть, еще раз говорю, это полезно для детей, не пугайтесь этим. And finally, I'll leave you with just this thought. You are, use you as an example, you are 80 years old. Ну, вот можно я вас в качестве примера привлеку, допустим, вам 80 лет. You don't look 80 years old. I'm saying you're pretending you're 80 years Конечно, вы old. так не выглядите, но давайте представим, как это вам уже 80 лет. And I'm afraid it's time to die. Ну, конечно, наверное, время, которое, наверное, время... You are on your deathbed. То есть вы на своем смертном одре, I come up to you я к вам подхожу, and I say, bad news, I'm sorry you're going to die. соответственно, But извините, время пришло умирать. Please hang on, don't die yet. То
подожди, пока не умирай. I want to get my calculator, Сейчас возьму калькулятор. and I need a priest as well. То есть мне, конечно, понадобится священник. And here we go. I've just calculated. То есть сейчас я посчитаю. You've spent 20 years of 24-hour days on entertainment За media. свою жизнь, 80-летию, вы потратили 20 лет на развлечения в социальных медиа. That's a quarter of your life. Это четверть вашей жизни. Now I have a last-minute offer for you. То есть сейчас, в последние минуты вашей жизни, хочу сделать вам предложение. How would you like some of those years back again? И что если бы я вам предложил? Хотели бы, чтобы какие-то годы вернул вам обратно? Maybe spend that time differently? Чтобы вы, возможно, провели их по-другому? Would you take my offer? То есть согласились ли бы вы? Or would you say, no thanks, man. I'm glad I spent 20 years of 24-hour days on contact, Instagram, Или вы скажете, что Facebook. вы, зачем мне это надо? Я так замечательно провела 20 лет ВКонтакте, в Фейсбуке и в Инстаграме. YouTube, computer games. В Ютубе и различные компьютерные развлечения. And my main message for you, and certainly for the teenagers here, И make sure основное послание вам, и особенно для вас, молодые люди, you use your devices то есть убедитесь в том, что свои электронные девайсы but that they don't use you. вы пользуетесь ими, а не они вами. We don't want the tail to wag the dog. То есть мы не, чтобы не было, как в той английской пословице, когда хвостик виляет собаку. Thank you so very much for listening very patiently to a long talk. Thank you. Thank you very much. Спасибо. Спасибо. Thank you. If there are any questions, I will do what I can to answer those questions. But tell them I can't come home with them to control their children. То есть, если у кого-то желание, вопросы, я все возможное сделаю, отвечу на все эти вопросы. Единственное, что я не смогу сделать, прийти к вам домой и контролировать ваших детей. Thank you. Do you want to choose who asks questions, or? Будут вопросы? Please. Скажите, пожалуйста, электронная книга. Как вы относитесь к электронной книге? Стоит ли ее включать в то же время? What's your opinion about e-book, electronic book? Oh, yeah. Should it be time limit for electronic book? No. Tell them there's no problem. Нет, здесь The only problem is the device, the light from the device at bedtime. Единственное здесь, как может быть, опасение, это тот цвет, о котором мы говорили, который негативно влияет на глаза. The only device I know И единственный девайс, который я знаю, with no light problem который не имеет такого излучения, is called a Kindle Paperwhite. Do you know this in Russia? Kindle? Kindle Paperwhite. Речь идет не о негативном воздействии на сетчатку глаза, а именно вот о том голубом излучении, которое не дает нам потом нормально спать, да, которое мешает нашему. И вот этот Kindle как раз таки она есть такой у них высвет. But no, reading good, no problem. Но чтение электронных книг нет, здесь нет. Yeah. Anyone else? Кто еще? А телефонные звонки отрицательно влияют на вообще здоровье? Oh, no problem. No, there are some concerns about radiation. Нет, здесь нет проблем. Есть кое-какие опасения в медицине согласно излучению, которое But излучают. I understand that young people don't talk on the phone anymore. They don't use it for Что talking. касается молодежи, они больше так часто не говорят по телефону. Это уже не ваша угроза. Several years ago, many people were worried about radiation because the phone was close to the head, the brain. Несколько лет назад, да, были подняты такие вопросы, потому что часто говорили по телефону, прикладывали его сюда к области мозга, да, соответственно, излучение. But now they hold the phones like that, they don't talk. То есть сейчас перешли в переписку, больше так много не говорят. I wish that young people would have many more telephone conversations. I think this would be very, very good for communication. It's real time. Я считаю, что лучше бы молодежь больше говорила, потому что это позитивно на коммуникациях отражается, речевая практика. So, no, I think that phone conversations would be a very good thing for young people. То есть Yeah. я наоборот считаю, что это будет
Yeah. позитивным моментом. Although I don't know enough about the radiation aspect. Хотя This I я don't не know. эксперт про радиоактивное излучение. Этот аспект я не Yeah. знаю. А разве то, что мы испытываем эмоции, но при этом мы не видим другого человека, и по сути мы сами в себе их испытываем, это никак не влияет на психику? Emotions, when we're talking, we feel emotions, but we don't see face-to-face people. So the same impact like from video, but from hearing. It seems that we have a sophisticated ability to read voices. В нашем организме есть такие механизмы сложные считывания голоса и эмоций в голосе. There is an interesting medical experiment on girls a little bit younger than you. Есть очень интересный медицинский эксперимент на девушек чуть моложе тебя. They take girls like you and we make you feel stress. То есть взяли девушек и погрузили их в состояние стресса. We offer you 3 solutions. Предложили 3 решения. You can telephone your mother, То есть можешь позвонить маме, or you can message your mother, или отправить сообщение маме через контакт, or nothing. или не делай ничего. They measure stress hormone cortisol То есть измерили гормон стресса кортизол and bonding hormone oxytocin. и окситоцин гормон. Both of them improve only when you speak to your mother on the phone. То есть оба эти гормона то есть, улучшались только тогда, когда говорила с мамой по телефону, слышала голос. Messaging was no better than nothing. То есть эффект от переписки, от отправки сообщения точно такой, чем ничего не делала. На организм ноль. There's something about voice that we are very sophisticated analyzers of voice. То, что в организме у нас механизмы очень сложные, которые умеют считывать, распознавать голос, тон, эмоции. Yeah. Тогда что насчет голосовых сообщений? Сейчас это стало очень Voice популярно. messages. Not the same because it's not real time. Yeah. There's no interaction. Yeah. FaceTime, good. You see the face, you talk. То Like this, есть сообщение, вот, да, FaceTime есть такое, нормально, потому что видите лицо, разговариваете. Yeah. Еще? Я хотела спросить о генетической зависимости от девайса. Как она уже была выявлена? So what you talk about this gene which can be inherited and the screen dependency, how it was detected? They did studies on identical twins and non-identical twins, Были проведены исследования на идентичных близнецах и неидентичных. which is one of the classic ways of looking at the role of genes as opposed to Это environment. классический способ изучения генетики. There are separate studies looking at the actual genetic makeup of internet addicts, nicotine addicts, and so on. И также были проведены исследования по никотиновой зависимости, интернет-зависимости. So there are different ways of looking at this. One of them found a specific gene Разные исследовательские группы с разных способов изучения. which was related to enjoying violent media, preferring violent media, a gene which seemed to be associated with liking violent media. И был выявлен Computer такой games. ген, который вот как бы отвечает за, ну, как бы, которому нравится человеку вот эти вот с элементом насилия, жестокости в компьютерные игры. Other genes which are strongly associated with internet addiction, specific genes with real names, То есть specific names. конкретно даже ген выделен, даже у него имя есть, которое вот ассоциируется с интернет-зависимостью. Yeah. И вот эта вот мультизадачность еще я хотела уточнить, которая от количества девайсов зависит, которая влияет на детей. На взрослых такие исследования проводились, на взрослых влияет. Multitasking, how well it is for adults and have been done such research on adults in multitasking. All of these things are nowhere near as bad for adults. То есть все эти вещи, о которых мы говорили, так плохо не влияют на взрослых, как на детей. For the simple reason that По одной простой причине. our bodies and brains are fully developed, То есть наше тело, наш организм и нервная и мозговая система полностью сформированы, children's brains and bodies are still developing, а детская система, детский организм все еще в процессе развития, формируется. and so excessive screen time can distort the natural development.
То есть таким образом чрезмерное потребление экрана, то есть, предотвращает правильное, хорошее развитие организма. I imagine that too much multitasking is not good for adults. То есть я могу предположить, что слишком большая многозадачность для взрослых тоже не полезна. But it's of much greater concern for a developing brain and a developing mind. Здесь серьезное опасение по развитию здорового организма и развитию системы. Если такой большой процент по генной передачи зависимости, возможно ли то, что ген может себя проявлять в течение жизни вообще в принципе, и ребенок может быть независим, если будет изменена социальная обстановка? So again, the question about genes, so much impact, so much depends on this gene inherited. So is it possible that if environment changes around the child, so it will never happen even Yes. if his genes vulnerable? The genes are less important than the environment, Да, совершенно верно. И генетика здесь не так важна, как окружающая среда. and they have done studies on this very question. Вот конкретно на ваш вопрос было исследование. The neurology paper that I wrote has a section on this. То есть научные исследования в неврологии, я здесь сделал ссылку на них, целая была статья на эту тему. Children who are expected or at risk of developing internet addiction, То есть те дети, которых заложен этот ген, да, то есть они в зоне риска по развитию интернет-аддикции. if their parents have screen time limits, То есть, но если у них будет создана среда, и родители установят им лимит по потреблению экрана во времени, they don't have the screens in the bedroom, то есть и будут изъяты экраны из спальни, and they generally monitor the screen time, более того, они будут подвергаться мониторингу и контролю, да, по пользованию экрана. this can prevent the genetic То есть это победит генетику, disposition from being activated. предотвратит выявление. The same is true with smoking cigarettes, nicotine. То же самое подверженным зависимым, то есть генетически на курение, на никотин. So looking at genetic predisposition, does that make sense? Да, то есть если смотреть на генетическую предрасположенность, Parental behaviors can override these dispositions. поведенческая модель родителя может победить генетику, Yeah. предрасположенность генетическую. Я вот хотела спросить, у меня есть племянник, ему еще пока нет 3 лет, я просто не до конца понял. Иногда мультфильмы ему это вредно или So I heard that he's younger than 3 years old, and I don't really understand. The cartoons, is it harmful for him or? Right. The main thing we must consider То есть самое главное, что нужно учесть, is the speed of the cartoon. то есть скорость передачи картинки в мультике. How fast is the editing? Changes. Как быстро будет изображение, как быстро двигается, меняется. It is not good to have fast editing. No. Очень плохо, когда очень быстрая смена картинки, очень быстро меняется. Slow story with just a Для few маленьких voices. детей медленно, очень спокойный, медленный голос, размеренный и визуальная картинка. Fast editing seems to reduce what are called executive functions in the brain. То есть вот это Shuts them down. быстрое движение, да, быстрая смена картинки влияет на исполнительные функции мозга, соответственно, влияет на ребенка. So that is important. То есть это важно. Yeah. То есть нужно выбирать те мультики. Простые, добрые следы. А какая примерно должна быть скорость смены изображений в зависимости от возрастной категории? So what's your opinion on this fast changes, so the speed of changing of these visual effects? Would you recommend for different age groups? For very young, first of all, for children under 2, То есть, например, во-первых, для детей до 2 лет. several countries have recommended no screen time. То есть некоторые страны вообще не рекомендуют
нисколько экранного времени. The scientists have concluded that the children's brains are not old enough to benefit from the educational material. Потому что ученые пришли к заключению, что в этом возрасте детский мозг еще не способен изъять вот эти выгоды от образовательного эффекта в этом возрасте. Ничего он не учится еще. Even videos that claim to teach babies to speak Даже те видео, которые как бы должны обучать ребенка научиться говорить, do not seem to do this. как бы ученые считают, что они не делают. But listening to mothers in particular, just talking in the background over there, the baby. Но, когда ребенок слышит голос мамы, разговаривающей, даже где-то там в другой комнате или на фоне с кем-то, seems to be the most effective way. Это эффективный инструмент, то есть, чтобы научить ребенка разговаривать. Also, children, babies and toddlers, when they look at mother, it isn't just the sound, it's the muscles, face. И не только звук, не только голос, а еще очень важная мимика, считывается, которая с лица матери. And the babies and children have special cells on their skin. То есть дети, у них есть определенные нервные клетки на теле, which detect air pressure. которые определяют давление воздуха. So when you say pa or ta, pravda, ta, air hits the skin. То есть когда вот вы производите какой-то звук, давление воздуха, и, соответственно, воздух. The baby picks up P's and T's. Реагируют на это давление. Нервные клетки считывают у ребенка. So a language is not just sound, it is a combination of vision это не всего лишь звук, это комбинация визуального эффекта, кинестического эффекта. При чтении электронной книги на ребенка, на память и вообще на саморазвитие. So again about electronic books. So the child reads electronic books. How influence on the memory development and just child development. И для запоминания и на развитие знания, на изучение материалов очень важно. How is child remember this material better? There isn't enough research yet. В этом вопросе еще недостаточно исследователей, чтобы однозначно ответить. But there is a general belief но есть такое общее мнение, that paper books are superior. Что здесь все-таки побеждают, превосходят книжные печатные книги. Because our brains developed to deal with physical things like. Потому что наш мозг приспособлен, развит, иметь дело с физическими предметами. And for example, I know professional, you call them sub-editors, do you know what this is? The experts at newspapers or publishing books who look for mistakes, errors, То есть редакторы, которые учитывают тексты, да, и находят ошибки. They all say, we want paper, not screen. Они все запрашивают бумаги, не экранные версии. I meet important decision makers. Я часто встречаюсь с очень важными людьми, принимающими решения. And politicians who have to read reports. То есть те политики, которым необходимо вычитывать. They want paper. Они тоже запрашивают бумажные версии. They say that they understand better. То есть руководствуясь тем, говорят, что им так понятнее, они понимают лучше информацию с бумаги. And I have seen one or two studies comparing learning from paper, learning from screen, the same И мне words. встречались исследования, которые сравнивали эффект обучения за понимание из электронных носителей и бумажных. Seems generally the paper is better. То есть согласно тем исследованиям, бумажные лучше, эффективнее. There's also the opposite, looking at, for example, you are a professor, I am a student. Например, вы профессор, преподаватель, я студент. You talk to me, you give me a lesson. То есть вы проводите урок для меня, да, со мной разговариваете. I have tablet or laptop. То есть у меня, допустим, или iPad, I take notes. или лэптоп.
I take notes. Да, я веду записи, да, Or I take notes with pen. Или вручную записываю, ручкой на студенты записывали урок в своем портативном компьютере, который принесли с собой. The other half, А другие, соответственно, записывали лекцию, пример. they then test all of the students. Потом протестировали обе группы. They both write the facts equally. То есть все факты, там, даты, цифры, все одинаково воспроизвели. But when they look at the understanding and analysis А когда был of what you тест said, на понимание, усвоение и анализ информации, которую они This, те, кто писали this, тетрадки ручкой, this, показали No высокий good. уровень, а те, кто просто набивал текст. this was at Princeton Вот University. эти исследования в Принстонском университете. And the science journal Psychological Science. И название журнала «Наука психология». Yeah. So there may be some benefits to real physical writing, То есть, говорит, real что, paper. возможно, есть какие-то выгоды от физического The процесса problem- написания. The problem is it is so much cheaper, less expensive to do everything e-learning. It is much, much cheaper. So the pressure on schools is to e-learning, electronics, cheap. Возможно, это как бы экономически более выгодно для школы, поэтому идет такое давление, что как бы не нужно покупать дополнительные книги, тетради, все электронно, и возможно здесь школа. I hope that is that helpful, do you think? Я помог в своем ответе? Да, конечно. Арик, мы благодарны за такое подробное объяснение. Почему? Потому что сейчас московское правительство и Министерство образования, они хотят продвинуть такой проект, как Московская электронная школа. И ввести планшеты для ребенка, чтобы он только печатал, не писал от руки, не развивался при этом, да, вот как бы и заключение. И интерактивные доски. И вот эта программа сейчас семимильными шагами продвигается, и для нас очень важно было услышать то, что действительно вот сравнения были некие исследования вот по поводу, когда человек записывал, дети записки, которые от руки и детки, которые печатали, что уровень намного будет выше у тех детей и по запоминанию, и по анализу, интеллектуальному восприятию, и, конечно же, для нас это очень важно. Завтра на заседании как раз об этом надо тоже сказать. Yes. Спасибо. Это очень Tell them I важно. have the studies ready for tomorrow. Я уже завтра с ним в заседании подготовил эти And diagrams. и диаграммы тоже. Поговорим об этом. Спасибо. Дорогие друзья, я думаю, что, наверное, конечно, здесь хорошие такие слова отношения меры. Мы не можем исчерпать всего потенциала богатого исследования человека. Наверное, есть работа, которую можно порекомендовать, почитать. Я хочу поблагодарить нашего гостя за сегодняшнюю встречу. И я прошу прощения, ваше имя, дорогая Надежда. Я уточняю и вас за замечательный перевод, потому что ведь можно по-разному взять материал и этот материал передать так, чтобы сложно восприниматься человеком. Мы сегодня присутствовали при том таинстве встречи не просто с информацией, а сердцем человека. Когда есть неравнодушие, есть готовность поделиться тем, что служит, вдохновляет, предостерегает и, наверное, дает пищу для большого рассуждения, причем и сердечного, и умственного. Перед нами известный ученый и человек неравнодушный, исследователь, а вместе с тем тот живой профессионал, который знает, зачем это делает. Перед нами есть проблемы, мы должны ее решать сегодня вместе, когда объединяются усилия и простой мамы, неравнодушной, которая ворчит, а вместе с тем доктора, исследователя, который дает возможность нам задуматься и для себя что-то осознать важное, значимое. Значит, у нас есть хороший предмет для общего диалога и большой работы.
Ну, а что касается священника, его задача очевидна и понятна. Когда мы объединяем все вместе, мы ощущаем, что мы огромная сила, и Христос посреди нас, и Бог посреди нас. Спасибо, Арик. Дорогие друзья, я благодарю и непосредственно замечательного человека, который предложил провести здесь у нас в этом зале. Кто-то уже ушел, потому что время, и сегодня было много детей, время уже такое не ранее для детского присутствия здесь, они были на площадке, ушли. И хочу поблагодарить Татьяну Георгиевну Розе за то, что сегодня была возможность нам предложена провести в нашем зале эту встречу. Это и большая честь, и огромная радость. Здесь и присутствуют педагоги, здесь заслуженные педагоги, здесь родители, здесь известные артисты, заслуженные артисты России. Здесь есть люди из миротворчества, культуры, искусства, спорта. Радуюсь тому, что мы вместе с вами сегодня общаемся, мыслим, думаем и имеем готовность, это воспринимая, пользоваться не просто информацией, а возможностью что-то изменить, будучи неравнодушными. Вот это очень важно. Спасибо. Анатольевну Антошкину, всех нас единомышленников, потому что мы единое целое, единым духом, мы дышим свободно программы «Русская сельская школа», мы дышим единомыслием, чтобы детки наших мыслей развивались правильно, да, все связано с моторикой, и, конечно, будем бороться до последнего с Божьей помощью. Спасибо огромное, симпатика, за теплый прием и за Спасибо все. за гостеприимство, спасибо большое, спасибо за ваше. Спасибо. Дорогие, прочитаем молитву и завершим сегодня. Достойно есть, такого есть, но блажить вся Богородица Пресноблаженная, препорочная для Бога нашего, честнейшую, Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истрения Бога Словородшую, сущую, Богородицу тебя величаю. Дорогие помощи Божии вам, и спасибо за общее внимание, за сегодняшнюю встречу. Спасибо.